все еще подходит. Это не все еще. Ну, попробуем. Это еще не все. Это не все. Вон еще колонна на подходе. Так, Могилянка вытянулась в Барселонской площади. Смешает. Так, вот еще хвост того же -то подтягивается, кто за ним-то. так ага а вон еще кусок колонны который хочет подойти сейчас попробуем сделать так а конца и края колонны не видно зато хорошо то можно ее всю фотографировать. Очень длинная змея. еще не вся колонна. Так, ага, Марилянка цепочкой заняла всю площадь. Вон конец миллистая. Що ви хочете сказати українським водіям, водіям міста Києва? Щоб вони знали, що теж треба виходити на Майдан і протестувати в цієї влади. Але ж їм, їм треба кудись їхати, де паркуватися. Чи треба робити автобус? Тепер, якщо будемо в Євросоюзі, буде все мінятися на краще. <кхи> Ідеграція йде на краще. Такий поколінь. Могилян факультет. Курс А я Курс другий? Ні, я це вісім п'ятий. А, понятно. Ветеран ветерани селі. Коли я не побачив всю могилянку в одному місці так, нормальна така колона батальйонно називається, а зараз.

यू सि не में हैलो не में Кажется, будет пробка. Так. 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 так перекрыто движение на Так. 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 колонна? Ничего, бывает. Так. время на Юля, привет, ребята. вот эта колонна могилянцев раз шагает мимо нашей редакции. Что мне с ней делать? Вести трансляцию до университета Ковчега на Майдан или как? Значит, решить... Знаешь, что, вот смотри, просто у меня уже есть снимки с подола и с Марта колонны с фотоаппарате будет. Я бы хотел на секунду видеть в виде редакции, чтобы их слили новочникам. Они в формате там, ну, немножко уменьшите Колонна идет, соблюдая правила дорожного движения, поэтому... Все, понял, давай, давай.